Провести время с пользой и получить от этого максимум удовольствия. В Национальной научной библиотеке запустили новый проект «Вечера у камина». Темой для первой беседы литературных гурманов стал кофе. Значение этого напитка для современного человека велико. За чашкой кофе легче найти общий язык и перейти к общему мнению. Создать приятную атмосферу для чтения так же важно, как и выбрать хорошую книгу, отметила один из инициаторов проекта Фатима Бессолова. Филолог по образованию, преподаватель Северо-Осетинского государственного университета, как никто другой, знает, как важно подкреплять любовь и интерес к литературе. В этом и состоит задумка проекта – привлечь теплотой и уютом как можно больше читателей. Гостей вечера угостили чашечкой ароматного кофе и предложили к просмотру документальный фильм Юльку Акбаба «Кофе. Путешествие с востока на запад». Особую атмосферу вечеру придал интерьер помещения. Как заявили организаторы вечера, такие встречи станут регулярными. Мы специально назвали этот проект так, для того, чтобы к нам пришли люди, неравнодушные к книге. Для того, чтобы соответствовать заданной теме, мы решили воссоздать приятную атмосферу кофеин. И я думаю, что у собравшихся будет возможность выпить выбора ароматной чашки кофе или ароматной чашки чая.